Итак, всем привет. Решил технические вопросы, начало трансляции. Вот. Не знаю, насколько будет видно или нет. Мы находимся в Ярославской области, село Великое. Вот. Проходит ЦАЦЛ по курсингу. Второй круг сейчас будут выпиты. Вот идут первые. Зевс в красной майке. Джой Зевс в белой майке, Джой в красной майке. Идут это кабели стандарт. Пока еще двигаются наши спортсмены на старт. В этот раз тоже забавный момент. Девочки, вот студентки местного училища, являются волонтерами и заряжают трассу в местном кинологическом училище. Вот одна из них передвигается в ночном камуфляже. Как видите, погода сейчас немного ветреная. Вот поле, в принципе, грунт мягкий, и вот довольно большие заросли борщевика слева можно видеть. Вот. Но спортсмены уже в стартовой зоне. Выпиты сегодня представлены практически в 4 классах. Из них кабели спринтеры не смогут разыграть титул ЦАЦЛ, так как их всего 2. В остальных классах, а именно суки стандарт, кабели стандарт и юниоры, смогут разыграть. Ну, у юниоров нет титула как такового, но тем не менее их будет 3. То есть полноценный чемпионат получается. Это первый чемпионат этого организатора из Ярославля. Вот, приехали посмотреть, как ребята справляются. В небе дрон, поэтому мы будем иметь возможности посмотреть забеги с дрона. Что-то замялась подготовка. Все, старт. Ну, собственно, Зевс запутался в приманке. Остановка. Аккуратнее, лапа у него замотана. Сейчас будет, видимо, рестарт с места. Джей немного раньше стартанул. Не знаю, как это расценят. Так, теперь задача еще поймать Джоя. Он явно не набегался и бьет копытом. Не хочет к хозяйке подходить. Так, все, вроде нет, не поймали еще.
Вот, все. Удалось подманить его на приманку Джоя. Старт с места. Будет командовать судья. Финиш. Фокус цепляется за борщевик. Не очень понимает, что именно надо снимать. Ну, посмотрим, какие материалы будут в итоге. У кабелей стандарт 2 пары. Ну вот сейчас посмотрим как раз, как зарядка трассы вручную происходит. Вот сейчас товарищ в красном побежал вправо, заряжающий. Ребят, такая эстафета. Они примерно одну вешку пробегают и передают приманку. Волонтеры. Ну, вот следующая пара будет Sky Steam. По цветам попон пока не скажу, не вижу. Но это два брата. Молодые выпиты. Буквально недавно перешедшие в стандартный класс. Можно сказать, дебют во взрослом классе. Вот они уже двигаются, в принципе. Вот в районе борщевика можно видеть, идут на старт. Понятно? Волонтеров попросили отойти подальше от трассы. В поле довольно много народа из-за зарядки вручную. Плюс бригада, плюс судьи. Ну, это судьи, можно сказать, часть бригады. Вон движется еще группа молодых выпитов, я смотрю, юниоров. Так, спортсмены двигаются на старт.
Sky в красном, Steam в белом, если я не ошибаюсь. Судья поднимает руку, что все нормально. Старт. Ну, два брата ровненько пробежали. Чувствуется родная кровь. Бутылка, конечно, здесь с таким страшным звуком ударяется. Кстати, Бассинджи, когда был забег, Бассинджи прыгали через заросли этого вот борщевика. Вот я сейчас покажу. Вот здесь вот прям завал, борщевичный завал. Кстати, мне кажется, такая хорошая связь здесь, потому что вот здесь, смотрите, вышка связи. Надеюсь, что это как раз, которая обеспечивает мне связь. Прямо вот она возвышается над нашим полем. Так вообще атмосферненько смотрится. Единственное, что держатель не очень надежно удерживает телефон, поэтому горизонт немножко завален. Вообще довольно легкая дорога сюда. И так вот, если ездить, только последние 10 километров такой. Тут называется, собственно, местность дорога на Гаврилов ям. Ну и как бы оправдывая слово ям, в этом Гаврилове такой асфальт, ну, после ямочного ремонта, скажем так. Ну, 80, там, 90 можно идти, в принципе, все равно. То есть, во всяком случае, на Ниве точно. Была маленькая минутка рекламы. Так, девочки продолжают заряжать. Курсантки. У Кобеляй стандарт было 2 пары, поэтому сейчас посмотрим, кто следующим побежит. Жеребьевку, к сожалению, я пропустил, поэтому кто за кем, не знаю. Так, это, похоже, юниоры
Ну, юниоров, ребята, я вам точно не смогу угадывать. Или нет, или не юниоры. Ну, это Галина Андреева. Кого она пускает? Не могу так сказать. Ну да, я все-таки за ту версию, что это был забег юниоров. Рыжики. Ну, вообще сейчас такая погода, в принципе, довольно тепло, но солнца уже нет. Мне кажется, в принципе, для бега самое то. И не холодно, и при этом нет риска перегрева. В поле, кстати, есть посмотреть, вон на трассе РПБ, салюки стоят, наблюдают, какая-то гончая. В общем, породный интернационал. Он так заряжающий, кстати, надо сказать, что большинство из них еще и в берцах. Набегаешься за весь день. Ох. Похоже, машинка не пускает. А я сначала, кстати, когда увидел форму, я думал, может, мода такая местная, типа форму милицейскую носить, но нет. Оказалось, это в некоем роде необходимость. Давайте снимем пока, как трассу заряжают. Курсинг это так всегда, да. В принципе, дело не такое быстрое. Много приходится ждать между забегами. Ну, особенно, конечно, если вручную. Силы человеческие ограничены. Так. Приманка доставлена. Называется на старт. Ну, судя, я говорю, по нечетному количеству, это точно были забеги юниоров. А вот кто-кто, к сожалению, не могу прокомментировать. Все они рыжие девчонки. Сложно так понять. Ну ничего. Подрастут, станут звездами спорта, и даже такой человек, как я, будет хорошо помнить их клички.
Ну, бегают неплохо, неплохо бегают. Думаю, из дрона тоже будет интересно смотреть. Это юниорка была. А жеребьевку я их не видел. Могу точно сказать, что не Галя выводила на старт. А остальных ее щенятниц я пока плохо в них ориентируюсь во владельцах. В остальных классах, кроме юниоров, в принципе, четное число участников, поэтому все будут бегать парами. Так, зарядку трассы забыл вам показать, чтобы создать небольшую динамику нашему совместному времяпрепровождению. Так, я сейчас секундочку отвлекусь на чатик. Так, вот Настя ведет рейси в красном. Это пока то, что можно точно сказать. Настя в оранжевом ведет рейси в красном. С ней вот либо Стеша, либо Аля. Вот здесь я вам, ребята и девчата, сразу так не скажу. А вот рейси с Алей подсказывают. Спасибо. Соответственно, рейси в красном, Аля в белом. Здесь, кстати, видите, решили организаторы сделать так же, как на цацлах. Белый цвет попон альтернативный, а не синий. Вот, спортсменки выходят на старт. Судьи проверяют готовность. Пошли. Ну все, это поимка. Это поимка. Так, Рейси замотана. Сейчас ее будут освобождать. Так, оператор вроде отменил.
проверяют блины. Да, Грейська поймала. Такой в небе пиксель — это дрон, который жужжит как комар. Я думаю, там будет видно, как девчонки прочли траекторию. Ну, похоже, от рывка у машинки запуталась. Запутался трос на самой машинке. Трос имеет определенную упругость, и, видимо, при рывке он ее выбрал и захлестнуло на намотке. Потому что вот отсюда я вижу, что оператор с своим помощником пытаются распутать те узлы, которые там навязались. Трасса, так скажем, для молодежи. Молодежь, неискушенная в курсинговых делах, бежит по приманке. Так, похоже, дали приказ потихонечку разматывать назад. Наши спортсменки, не знаю, как решат вообще. Надеюсь, без травм обошлось, кстати. Но вроде на вид вроде никто не хромает. Собачки, конечно, перегорели маленечко. Представляете, столько ждать. Полтрассы пробежали, и теперь столько ждать. А вообще, доложу я вам, Рейси осматривает ветеринар, мне так кажется. Точно осматривает. Пойду попробую узнать. Еще дальше пошли, ладно. Не будем рисковать. А то могут объявить внезапно старт. Раз ждут дальше забега, то ничего серьезного. Может быть, порез небольшой. Все равно неприятно, конечно. Ну что поделать. Спорт есть спорт. А может быть, и ничего не нашли. Это я сгущаю краски. В общем, в определенном неведении нахожусь точно так же, как и вы. В всяком случае, первую помощь оказывать не стали после осмотра. Вот. Настя с Рейси движется куда-то на выход с поля. Опять же, не могу сказать, с чем это связано.
А в этот момент ветеринар осматривает и Алю. Это плановый, значит, осмотр, а Настя просто выхаживает собаку. Так что, видимо, все в порядке, просто плановый осмотр в связи с тем, что все-таки собаки прошли половину трассы. Хочу отметить, что ветконтроль действительно здесь очень, ну, на достойном уровне. Всех собак внимательно проверяли и на отсутствие боли, и слушали сердце. В общем, очень внимательный врач. Вот прям хочется сказать ей большую благодарность. И видите, да, даже сейчас не сидит на месте, а продолжает свою работу. В общем, те, кто знают, о чем я говорю, могут понять, что да, еще есть многим бы еще поучиться у такого врача отношению к своей работе. Кстати, такой в качестве маленького анонса, тут ребята молодые ярославские видеоблогеры или как там, клипмейкеры снимали типа клип. И вот там у них тоже несколько камер, дрон. Посмотрим, что получится. Довольно интересно. Я подписался на них. Так, вроде позвали на старт. Видимо, решили полностью переиграть. Итак, напоминаю, Рейси в красном, Аля в белом. Старт будет, ну, то есть рестарт будет с самой линии старта. То есть, по сути, это перезабег. Так, сейчас была остановка приманки, не знаю, с чем связано. На Алю хватало. Хочу отметить, что так, ушел звук. Хочу отметить, что девчонки отлично справились с волнением. Сейчас, секунду, я вот ставлю в держатель. Вот. В смысле, не перегорели и прекрасно. Да, был полностью перезабег. И смогли, в принципе, показать хороший, достойный забег. Мне очень понравилась маневренность у Рейски, да. Вот. Ну вот здесь вот в углу, не знаю, с чем была связана остановка приманки. Но Аля там ее накрыла. Так, ну так мы теперь понаблюдаем, как заряжают трассу вручную. Кстати, насчет промежуточных результатов, если они появятся, то мы у себя в группе выпитые состязания, безусловно, выложим промежуточные результаты. Сегодня еще, похоже, будет дебютант Whippet Sprinter.
Опять у меня вылетела из головы его кличка. Ну, надеюсь, опять же, в каталоге, который выложим, увидим. По-моему, там что-то с ультрафиолетом связано. Ну, прошу, так сказать, прощения у его владельцев и заводчиков. Не так просто. У нас бывают такие закрутят клички, что не так просто с первого раза запомнить. Так, приманка доставлена. Ведут Стешу в красный и Фрею в белый. Итак, повторяю, Стеша в красный, Фрея в белый. Все, дан приказ на старт. В красном была Стеша, в белом Фрея. Что касается комментариев по забегу, собаки настолько широко разошлись на какой-то момент, что мне пришлось сконцентрироваться четко на том, чтобы держать обоих собак и приманку в кадре, поэтому сложно по работе что-то сказать, вот когда близко было. Я думаю, даже, возможно, вы лучше могли что-то разглядеть, потому что только на это ушли, так сказать, все моральные и физические силы. Поэтому сложно сказать. Так, а тем временем зарядка, пока, так сказать, мы прохлаждаемся, зарядка трассы продолжается. Вон там на заднем плане видно. Девочек-спринтеров. Не в плане роста, так сказать, а в плане их скоростных качеств. Готовится последняя пара сук стандарт, рута в белом и дера в красном. У них самый многочисленный класс получается сегодня, если не считать того, что у Бассинджи было 6 сук, ну тоже, то есть точно такое же количество равное, но и один кобель. И поэтому они там только один титул разыгрывают. И фактически именно у них получается самый массовый класс. Вот. Итак, напоминаю, дера в красном и в белом рута.
судьи проверяют последние приготовления. Все, команда на старт дана. В общем, сейчас Дера споткнулась о конус, который обозначает место сошки, ой, тьфу, ролика. Что касается старта, то мне показалось, что Рута немного, ну, Яна немного опоздала с спуском Руты. Ну, вообще такой зрелищный получился забег. Девчонки молодцы, но вот этот вот удар об вешку я даже, с вашего позволения, посмотрю пока себя в окуляре. Или тут сложно сказать насчет там пуск или поздний пуск или фальстарт. В общем, сейчас Дера споткнулась о конус. Ну, в общем, насчет конуса, да. Дера молодец тем, что, конечно, споткнувшись о конус, никак это... В общем, это ее не сбило с пути истинного, и она с той же яростью, что и до этого, продолжила преследовать приманку. Это она молодец. А пока понаблюдаем зарядку. Не утреннюю, а трассы. Методом исключения мы понимаем, что остались только кобели-спринтеры. Настя, я тоже не видел. Вроде все нормально. Это надо пересмотреть будет. Ребята понравились. Это я для тех, кто это, я отвечаю на вопрос чата, если что. Вот. А пока мы продолжаем наблюдать за зарядкой трассы. Вот. Остались кобели-спринтеры, соответственно, Рим и вот новичок. По-моему, он ультрафиолет или что-то такое. Ну, перед следующим кругом я посмотрю обязательно каталог. Я свяжу свою дырявую память. Да, кстати, на поле действительно много лягушек, и мышей, волк даже тут это ушки на макушке пытался их гонять. Ну и с клещами тоже ситуация такая, что они присутствуют. Присутствуют. Ну все, зовут. Сейчас я попробую разглядеть. Ну, Рим в красной майке. А, соответственно, второй наш дебютант, будет пока так назвать, в белой. Все, спортсмены двинулись в стартовую зону.
Последнее приготовление. Главная команда на старт. Так, по-моему, приманка обрезалась. Вот это прям синхронный такой финиш в борьбе. Там будет прикольный кадр, мне кажется, он нокаут даже пойдет. Вот, на этом забеги выпитов первого круга завершены. Всем спасибо за внимание, за компанию. Где-то, ну, я не знаю, сколько потребуется на жеребьевку, плюс там РПБ, но где-то минут через 30 мы, ну, может быть, 40 я вернусь, наверное, со вторым кругом выпитов. Еще раз всем спасибо за внимание. Пока. Ссылка будет в группе.